Возрадуются все, кто в Тебе, Господь, прибежище ищет, благословляешь тех, кто имя Твое превозносит, во всем доверяя Тебе. Мы сегодня пред Тобою нашей жизни Ты благослови. Твоя сила, Твоя милость так нужны нам на этом пути. Твое слово пусть ведет нас в одном духе и с целью одной, чтоб другие познавали. Buenos días a todos. Добрый день. ¿Estáis bien? Вы как, хорошо? Me alegro mucho. Я очень рад. De algunos no recibo respuesta, pero me imagino que estarán bien también. Ну, от кого-то я не получаю ответ, но я могу себе только... Я предполагаю, что хорошо. Sí. Да? ¿Los del maíz estáis bien? В МАИК вы там хорошо? Los que estáis en vuestras casas, ¿estáis bien? Те, которые у себя дома сейчас, вы хорошо? Me alegro. Я рад. Bueno, vamos al capítulo 5 del libro de los Corintios. Давайте откроем 5 главу 2 послания к Коринфянам. En este capítulo estuvimos la semana pasada. И мы в этой главе были на прошлой неделе. Y en este capítulo vamos a estar también hoy un poquito más. И мы в этой главе сегодня проведем еще немного времени. Capítulo 5 de la segunda carta a los Corintios, 5 глава 2 послания к Коринфянам, versículo 11. 11 стих. Ahí empezamos. Да, с него и начнем. Este versículo le tocamos la semana pasada. Мы этот стих затрагивали на прошлой неделе. Aquí hablábamos de persuadimos a los hombres, ¿sí? De una manera real, porque conocemos el temor de Dios. Да, мы говорили о том, что здесь мы вразумляем людей определенным реальным образом. Почему? Потому что знаем страх Господень. Vale, aquí este pasaje Pablo está hablando de un ministerio. И здесь Павел, да, он в этом отрывке говорит о служении. En alguna Biblia vuestra pone un sacalobo que dice Ministerio de la Reconciliación. Bueno, у кого-то есть подзаголовок под этим текстом, что служение примирения? У меня просто примирение с Богом через Христа. Bueno, sí, está bien. Está bien. Es una reconciliación con el Señor. Это примирение с Господом a través de Cristo. Через Христа. Sí. Да? Y este pasaje va de eso. И этот текст, этот отрывок говорит именно об этом. De una reconciliación con Cristo. Он говорит о примирении с Христом. Y dice así. И так говорится. Conociendo nosotros. Итак, зная el temor de Dios. Страх Господень. Persuadimos a los hombres. Мы вразумляем людей. Conociendo nosotros. Зная el temor de Dios, страх Господень, el mandato de Dios, да, повеление Божье, ¿sí? Да, por obediencia a Dios, да, в послушании Богу, ¿qué hacemos? Что мы делаем? Persuadimos a los hombres. Вразумляем людей. Versículo 14. 14 стих. Porque el amor de Cristo Ибо любовь Христова nos constriñe, объемлет нас, pensando en esto, рассуждающих так, que si uno murió если один умер por todos, за всех, luego todos murieron. то все умерли. Versículo 15. 15 стих. Y por todos murió, para que los que viven
ya no vivan para sí, sino para aquel que murió y resucitó por ellos. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. De manera que nosotros, desde aquí adelante, no conocemos a nadie según la carne. Поэтому отныне мы никого не знаем по плоти. Y si a Cristo conocimos según la carne, ya no le conocemos así. Если же и знали Христа по плоти, то ныне уже не знаем. Vale, aquí está hablando de que nosotros, ¿sí?, persuadimos a los hombres, porque este es el mandato de Dios, que los hombres lleguen a la reconciliación con Cristo. Тогда здесь говорится о том, что мы вразумляем людей. Почему? Потому что так повелел Бог, да, что люди должны примириться с Христом. Y luego dice, И потом говорится, porque el amor de Cristo потому что любовь Христова nos constriñe. нас объемлет. ¿Sí? El amor de Cristo a nosotros nos da un mensaje. Потому что любовь Христа, она нам весть дает. ¿Y cuál es el mensaje que nos da? И что это за весть, которая нам дана? Que si uno murió por todos, Что если один умер за всех, luego todos murieron. то и все умерли. Para que los que viven Для того, чтобы уже живущие no vivan para sí, уже не для себя жили, sino que vivan para aquel que murió y resucitó por но ellos. для умершего за них и воскресшего. Ahora dice, cuando esto ha pasado, ya no conocemos a nadie según la carne. И дальше здесь говорится, что когда случилось подобное положение вещей, то уже никого мы отныне не знаем по плоти. Y ahora dice, И дальше y говорится, si a Cristo le conocimos según la carne, ya no le conocemos así. если же и знали, дальше говорится, Христа по плоти, то ныне уже не знаем. ¿Vale? Aquí está hablando de nosotros, Хорошо, речь идет о нас здесь, de nuestra responsabilidad, о нашей de ответственности, nuestro amor, о нашей de любви, nuestro conocimiento. о нашем познании. ¿Sí? Es de lo que está hablando aquí. Вот о чем здесь говорится. Por cuanto entendemos el temor, persuadimos. Так как мы знаем и понимаем страх, мы вразумляем. Por cuanto el amor de Cristo nos ha alcanzado y nos ha dado un entendimiento que si uno murió, murieron todos. И так как Божья любовь нас достигла и открыла нам понимание на следующее, что если один умер, то он умер за всех, ¿Sí? да? Y ahora dice И дальше говорится, que ya no vivas что ты уже не живи para sí mismo, для самого себя, sino para que vivas а живи para aquel que murió y resucitó por ellos. для того, кто умер за них и воскрес. Ahora, si a alguien conocías carnalmente, Теперь, если раньше ты кого-либо и знал по плоти, dice que ya no conozco a nadie según la carne, ya no conocemos a nadie según la carne. здесь говорится, что уже все, отныне по плоти мы никого не знаем. Y si a Cristo le Yes. conocimos según la carne, Если и Христа мы знали по плоти, ya no le conocemos así tampoco. то отныне уже мы его таким не знаем. Este versículo nos está hablando de un ascenso, И этот стих нам говорит о неком восхождении. ¿sí? De no conocer a Cristo por propia idea, por propio conocimiento, Чтобы не знать Христа, отталкиваясь от своих собственных мыслей, от своего собственного que представления, yo no понимания. conozca a Cristo de una manera, cuando yo era carnal, aún así pensaba que estaba bien. Да? Чтобы я не познавал Христа, когда я раньше по плоти жил и рассуждал, и считал, что, несмотря на это положение вещей, я в хорошем состоянии. Dice, ahora, Написано, что отныне, después de esta obra hecha en mí, после вот этого творения, которое свершилось во después de мне, esta resurrección hecha en mí, после того, как это воскресение свершилось во dice, мне, ni a Cristo le conozco como le conocía. то уже даже и Христа я не знаю так
так, как я раньше его знал. Le conocía de una manera, pero ahora le conozco realmente cómo es. Раньше я его знал одним определенным образом, но сейчас я уже знаю его таким, какой он есть. Estoy hablando de religión. Да? Здесь речь идет о религии. ¿Cuántos de aquí habían escuchado de hablar de Dios, de que Dios era el Todopoderoso y todo lo podía? Сколько из здесь находящихся ранее слышали, что Бог есть Бог, и Он всемогущий и все может. O sea, esa no es la noticia que tú has recibido cuando has venido aquí. Хорошо, не эту весть, да, это не была той новостью, которую бы ты получил, придя сюда. Tú cuando viniste aquí, Ты, когда пришел сюда, tú ya habías escuchado ты уже слышал, que había un Dios что есть некий Бог, que todo lo puede, что Он все может, ¿sí? ¿Да? Y que todo lo controla. и что Он все контролирует. Tú tenías ese conocimiento. У тебя уже было подобное, да, осознание. Aquí de lo que está hablando es que ahora А здесь уже говорится, что теперь, tú no conoces a Cristo como le conocías antes. что теперь, отныне, ты уже не знаешь Христа таким, каким ты его знал раньше. Ahora es diferente. Теперь все выглядит по-другому. Y el versículo 17, este es un versículo muy famoso. И 17 стих – это очень известный стих. De modo Итак, que si alguno está en Cristo, кто во Христе, nueva criatura es. тот новое творение. Las cosas viejas pasaron Все прошлое прошло, y todas las cosas son hechas nuevas. и теперь все новое. Versículo 18. 18 Y стих. todo Все же proviene de Dios, от Бога, quien nos reconcilió consigo mismo por Cristo y nos dio el ministerio de la reconciliación. примирившего нас с собою Иисусом Христом и давшего нам служение примирения. ¿Qué es eso de el ministerio de la reconciliación? Что значит служение примирения? La tarea de reconciliar, То есть это задача, чтобы примирить. ¿sí? Да? O sea, tenemos la tarea de reconciliar. То есть нам дано задание, чтобы мы примиряли. Que los hombres se reconcilien con Dios. Чтобы люди примирились с Богом. Y eso es lo que dice también el versículo 11. Об этом и говорит 11 стих тоже. Persuadimos a los hombres Что мы вразумляем людей para que ellos se reconcilien con Dios. для того, чтобы они примирились с Богом. ¿Sí? ¿Da? Eso es lo que dice el versículo 18. Именно об этом и говорит нам 18 стих. ¿Sí? Да? Dice que en vosotros hay un ministerio de reconciliación, hay una tarea de reconciliar. Написано, что у вас есть, вы несете это служение, вам дано это поручение примирять. Versículo 19. 19 стих. Dice que Dios estaba en Cristo reconciliando consigo al mundo. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, No tomándoles en cuenta a los hombres sus pecados, y nos encargó a nosotros la palabra de la reconciliación. не вменяя людям преступлений их, и дал нам слово примирения. Vale, aquí, ¿qué está diciendo? Хорошо, что здесь другими словами Aquí говорится? está diciendo, el ministerio de la reconciliación lo tenía Dios por medio de Jesús. Что вот это вот служение, примирение, оно было у Бога, и Он его имел через Иисуса ¿Y Христа. cuál era el ministerio de la reconciliación? И что это было за служение примирения? ¿Sí? Да? ¿Cuál era? Что это было? Era llevar a los hombres Это приводить людей, a buscar paz con Dios. чтобы они обретали мир с Богом. Dice, ahora, ¿sí? Ahora, esta palabra de reconciliación, И здесь говорится, что теперь вот это вот слово примирения, este mensaje de reconciliación, это весть о примирении, Dios os la encargó a vosotros. Бог вам это поручил. ¿Estás entendiendo el pasaje? Ты понимаешь этот отрывок? ¿Sí? No ¿Da? somos aquí nosotros exentos de todo y, bueno, para nosotros no tenemos ninguna responsabilidad y solo Dios es el Rey de la Gloria y solo es un deseo grande de servirle y a mí me encantaría poder honrarle y yo quiero servirle
y yo deseo amarle. Речь идет о том, что здесь никто не попадает под исключение. Мы здесь не просто вот здесь сидим, а Бог, Он пускай обо всем позаботится, а я желаю Ему служить, я хочу Его почтить, я хочу быть Ему полезным. No es simplemente un deseo. Это не просто вытекает в желание. Aquí es un mandato. Здесь это повеление. Esto es un mandato. Это повеление. Que lo que Cristo hacía, ahora lo tienes que hacer tú. Что то, что делал Христос, теперь это поручено тебе. Nos encargó a nosotros Он дал нам, Он поручил нам el mensaje de reconciliación. слово примирения. Versículo 19. Mira la Biblia, no me mires a mí, mira la Biblia. 19 стих, смотри в Библию, на меня не надо смотреть, смотри в Библию. Versículo 19. 19 стих, ¿Qué dice ahí? там что написано? Nos encargó a nosotros И дал нам la palabra de reconciliación. слово примирения. Nos encargó a nosotros el mensaje de Он reconciliación. поручил нам эту весть примирения. Este mensaje de reconciliación que tuvo Cristo, ahora Dios nos lo ha encargado a nosotros. Та самая весть примирения, которая была у Христа, эту же самую весть Бог поручил нам. Versículo 20. 20 стих. Así que Итак, somos embajadores en nombre de Cristo. Итак, мы посланники от имени Христа. Dice, como si Dios rogase a la gente por medio de nosotros. И как бы сам Бог, Он увещевает, просит людей через нас, Reconciliaos con Dios. что примиритесь с Богом. Esto es una responsabilidad. Это уже ответственность. Esto no es me siento y es que yo no entiendo y es que yo no sé, es que yo deseo, es que a mí me encantaría. No, esto no es una suposición. Здесь нету места никакому предположению. Это не просто, что я сажусь и, да, мне бы хотелось, но я мало знаю. Я хочу, но я мало что понимаю. Este es el mandato. Это повеление. ¿Sí? ¿Da? ¿Y a quién está hablando Pablo? И кому, говорит Павел? A una iglesia. Церкви. ¿Sí? ¿Da? Aquí Pablo está dando el mensaje a una iglesia. Здесь Павел оставляет весть для церкви. Entonces, aquí no habla de algunos. Тогда речь здесь не идет о некоторых. No, Нет. aquí habla de los que han conocido el temor del Señor. Здесь говорится о тех, которые познали страх Господень. Aquí está hablando de los creyentes. Здесь речь идет о верующих. A los creyentes. О верующих. No a 3, no a 5, no a un liderazgo, a los creyentes. Здесь не к группе лидеров, не к 3 только избранным, не к 5. Речь идет, здесь обращается к верующим. Por medio de su amor. Да, через Его любовь. Por medio de que somos nuevas criaturas. Через то, что мы новое творение. ¿Sí? Да? Ahora ya no conocemos a nadie según la carne. Теперь мы уже никого не знаем по плоти. Ya no conocemos a nadie por apariencias exteriores. Никого мы уже не знаем просто по внешнему виду. Ya no conocemos a Cristo de una manera religiosa. Уже мы не знаем Христа просто вот таким вот обычным религиозным образом. Ahora, Теперь, por medio de Dios, versículo 18, 18 стих, все от Бога, через Бога, que nos reconcilió con Él, который нас примирил с собой, nos dio el ministerio, la tarea de la reconciliación. Он дал нам это задание, Он дал нам это служение примирения. Así que somos embajadores en el nombre de Cristo. Итак, мы посланники от имени Христа. ¿Qué es un embajador? Что значит посланник или посол? Es un representante. Это представитель. Un embajador es un representante. Да? Посланник – это представитель. Es el que en un lugar chusoi das a conocer, ¿sí?, un lugar real. Да? Посланник – это тот
тот человек, который в чужом месте, он открывает познание о реальном месте. ¿Sí? ¿Eh? Un embajador de España aquí lo que hace es da a conocer. Например, посол Испании, находящийся здесь, он дает познать, понять, ¿Sí? ¿да? ¿Quién son ellos? Да, кто они Y такие. está aquí representando И он, находясь здесь, представляет собой aquel país, aquella nación. ту самую страну или тот самый народ. Ahora, aquí dice que nosotros somos embajadores Тогда здесь говорится, что мы тоже посланники de Cristo. Христа. Y me gusta esta frase. И мне очень нравится Dice, вот эта вот фраза, versículo 20, 20 стих. dice, como si Dios rogase a la gente por medio de vosotros. И как бы сам Бог, да, увещевает людей через нас. Reconciliaos con Dios. Да, примиритесь с Богом. ¿Sí? Да? Esto es importante. Это очень важно. Aquí está hablando de ser boca. Здесь говорится о том, чтобы быть устами. ¿Sí? Да? Boca. Устами быть. Para decirle a la gente Чтобы говорить людям, que se reconcilie con Dios. что они должны примириться с Богом. Versículo 21. 21 стих. Este es un buen versículo. Это хороший стих. Aquí dice así. Здесь так написано. Esto es lo que nosotros tenemos que decir a la gente para que se reconcilie con Dios. Вот что мы должны говорить людям, чтобы они примирились с Богом. Hasta ahora el contexto es lo que Dios ha demandado o Dios demanda de los que han creído. До этого момента все высшее прочитанное говорит нам о том, что Бог спрашивает с тех, которые, или поручает тем, которые уверовали. Lo que hacía Cristo, hazlo tú. Да? Что сделал Христос? Что делал Христос? Делай ты. Por cuanto Él ha hecho una obra en ti, tú eres embajador. Так как Он сделал новое творение, из тебя сделал новое творение, ты теперь посланник Его. El ministerio del embajador es el ministerio de la reconciliación. И задача посланника, уже ему вверяется служение примирения. Y el mensaje es, ¿sí?, rogar a la gente. И весть следующая дана, что увещевать, просить, умолять людей, Que se reconcilien con чтобы Dios. они примирились с Богом. Ahora, el mensaje a dar es el versículo 21. Теперь, весть, которую нужно дать, это 21 стих. Al que no conoció pecado, «Ибо не знавшего греха por nosotros lo hizo pecado, Он сделал для нас жертвой за грех». Сделал para que грехом. nosotros Чтобы мы fuésemos hechos justicia de Dios en Él. чтобы мы в Нем сделались праведностью перед Богом. Al que no conoció pecado, Ибо не знавшего греха por nosotros lo hizo pecado. за нас сделал грехом. Vale. Хорошо. Aquí está diciendo, Здесь говорится, Cristo, que no conocía pecado, Христос, который не знал греха, el Padre, Отец, Dios Padre, Бог Отец, lo hizo pecado por nosotros, сделал его грехом за нас. para que nosotros, Для того, чтобы мы, que no éramos justos, которые не были праведными, seamos hechos justicia но мы бы соделались праведными delante del Padre перед Отцом por medio de Cristo. через Христа. Este versículo tiene mucha profundidad. И этот стих огромную глубину имеет в себе. Este es el mensaje que hay que dar. И это та весть, которую нужно давать. El mensaje que hay que dar para reconciliar a la gente. Весть для того, чтобы люди примирились, нужно давать. Este es el mensaje. Вот эту самую. Hasta este punto tú has sido animado a hacer lo que tienes que hacer
porque Dios ha obrado en ti. До этого момента тебе говорится о том, что ты должен сделать, потому что Бог в тебе совершил творение. Y Él te ha hecho a ti, И Он сделал из тебя, ¿sí? да, Parte de Él. частью себя. Y te pide a ti И Он просит тебя, que como Cristo hizo antes, что то, что сделал ранее que Христос, ahora hagas tú что теперь ты должен lo делать que Cristo hacía antes. то, что до этого делал Христос. Reconciliar. Да, примирять. El mensaje para reconciliar А весть, которая звучит для примирения, es este. это следующее. Al que no conoció pecado, Ибо не знавшего греха por nosotros lo hizo pecado. Он сделал для нас жертвой за грех, Para que nosotros чтобы мы fuésemos hecho justicia delante de Él. в нем сделались праведными перед Богом. Explicar esto es sumamente complicado. И объяснить это на самом деле очень довольно-таки сложно. Mira, por ejemplo, Потому что, вот смотрите, например, ¿qué es eso de que Dios lo hizo pecado? что значит Бог сделал его грехом или сделал жертвой за грех? Hay algunos que aquí dicen que Dios hizo a Jesús pecador para hacernos a nosotros justos. А некоторые говорят об этом, что Бог Христа сделал грешником, чтобы нас сделать праведными. Eso es Это, Entonces, bueno, es algo parecido. ну, это что-то похожее. Es algo parecido. Это что-то похожее. ¿Sí? Да? Entonces, ¿cómo explicamos esto? Тогда как нам это объяснять? Algunos dicen que Dios hizo a Cristo víctima por el pecado. Кто-то говорит, что Бог сделал Христа жертвой за грех. Le hizo víctima por el pecado. Он сделал его жертвой за грех. Y lo puso en condición, ¿sí? De como si él mismo hubiera pecado. И он заключил его в такие условия, как если бы он сам согрешил. ¿Sí? Да? Bueno, yo veo mover las cabezas, pero no sé qué es lo que quieres decir. No, ya Cuando вижу, haces что así вы con las там cabezas, todo el mundo mueve la cabeza, hace así. Вы двигаете вот так головой, но Но. я не знаю, что вы... Esto quiere decir no. Вот это вот значит нет или что? Vale, entonces, ¿cómo explicas tú Хорошо, тогда как ты объяснишь, que al que no conoció pecado, что не знавшего греха lo hizo pecado? он сделал грехом? O te lo explico de otra manera. Или я тебе могу это объяснить по-другому. ¿Cómo explicas tú? Porque este versículo tiene un paralelismo. Этот стих, у него есть и параллельная сторона. ¿Sí? Да? ¿Cómo explicas tú Хорошо, как ты объяснишь, que tú ahora eres justo delante de Dios? что ты теперь праведный перед Богом? ¿O cómo explicas tú Или как объяснишь ты, que Dios hizo a Cristo pecado? что Бог сделал Христа грехом? Este es el mensaje que hay que dar siendo embajador. Потому что, будучи посланником, эту весть нужно давать, Sí. нужно нести. Porque si quitamos este versículo, Потому что если мы уберем этот стих, ¿sí? да, Esto nos coloca a nosotros y digo, nosotros somos a tope, lo que Dios ha hecho por nosotros es a tope. то нас это ставит на очень высокий уровень, потому что то, что Бог сделал для нас, это просто сверх всего. Claro. Конечно, ¿Sí? да? Pero te ha hecho a tope con un mensaje. ¿Y cuál es el mensaje? Но Он тебя поставил на высоту, но и дал определенную весть. И что это за весть? El mensaje es este. Весть это вот это. Entonces,
¿cómo tú explicas que tú eres justo delante de Dios? Тогда как ты объяснишь, что ты праведен перед Богом? ¿O cómo explicas tú que Él, Cristo, Или как объяснишь ты, что Он, Христос, ¿sí? Да. se hizo pecado? сделался грехом, стал El грехом? Padre lo hizo pecado. Отец сделал его грехом. ¿Cómo lo explicas? Как ты это объяснишь? Porque este es el mensaje que hay que dar. Потому что это именно та весть, которую нужно давать. ¿Sí? Да? Este es el mensaje. Это и есть весть. Si yo te pregunto, Если я задам тебе вопрос, ¿tú eres justo? ты праведный? ¿Tú eres justo? Ты праведный? Bueno, no lo sabes. Ну, не знаешь, да? Entonces tú no eres ni embajador. Тогда ты даже и не посланник. No eres ni embajador. Ты даже не посланник. ¿Sí? Да? ¿Qué está entrando aquí? Потому что здесь уже... ¿Por qué tú no contestas a Выходит. esta pregunta si tú eres justo? Да, почему ты не отвечаешь на вопрос, праведен ли ты? ¿Sabes por qué no contestas? Знаешь, почему ты не отвечаешь? Repite conmigo. Повтори вместе со мной. Porque no soy justo. Потому что я неправедный. Repite. Повторяй. ¿Tú te sientes justo? Ты чувствуешь себя праведным? No. Нет. ¿O sí? Или да? Aquí tienes que imputar lo que Dios ha hecho por ti. Entonces tú eres justo porque Dios te ha imputado justicia. Здесь уже нужно применить к самому себе то, что Бог во Христе сделал для тебя, потому что ты неправеден, но Бог вменил тебе свою праведность. Аминь. ¿Sí? ¿Да? Entonces, si yo te preguntara, ¿tú eres salvo? Тогда, если я спрошу тебя, ты спасен? Ve, aquí lo tienes Видишь, claro. здесь всё Pero чётко и ¿cómo eres ясно. salvo si no eres justo? Но хорошо, как ты можешь быть спасенным, если ты неправедный? Aquí vemos que hay un sboy, Здесь перед нами сбой. ¿sí? Да. Entonces, la salvación es como que lo tengo claro, Да, касательно спасения все четко и ясно понимаю. ¿sí? Да. Pero tú no te consideras justo. Но ты себя не считаешь праведным. Entonces, ¿por qué no contamos que somos justos o no somos? ¿Por qué no tenemos una contestación? Хорошо, тогда почему мы не отвечаем, что или мы праведные, или почему нет у нас ответа на это? Porque es algo que Dios Потому что это что-то, что сам Бог ha hecho сделал en nosotros. в нас. Да. Dios ha hecho en nosotros. Бог это сделал в нас. Ahora yo pregunto, Теперь я спрашиваю, ¿tú dudas de lo que Dios ha hecho en ti? сомневаешься ли ты в том, что Бог сделал в тебе? Entonces, ¿por qué no contestas? Тогда почему ты не отвечаешь? ¿Sí? Да? Ahora vamos a la otra parte. А сейчас посмотрим другую сторону. Al que no conoció pecado, Ибо не знавшего греха el Padre lo hizo pecado. Отец сделал его грехом. ¿Sí? Да? Por nosotros. За нас. ¿Qué está pasando aquí? Что здесь происходит? Tú eras justo. Был ты праведен. El Padre te imputó Отец justicia. вменил тебе праведность. Ahora, Теперь eres justo ты праведен en Cristo. во Христе. Sin Cristo, ¿cómo eres? Без Христа какой ты? Неправедный. Ужасный. Ужасный. Entonces, no conozco a nadie ya según la carne. Тогда уже никого я не знаю по плоти. Versículo 16. 16 стих. Ya no conozco a nadie según la carne. Отныне никого я не знаю по Y si a плоти. Cristo le conocí según la carne, Если же и знал Христа когда-то по ya no le плоти, conozco así. уже я его таким не знаю. Ahora soy Теперь я justo праведный, porque Cristo потому что Христос me ha imputado justicia. вменил мне праведность. Entonces, la carne Тогда получается, сама плоть, no la conozco. я ее уже не знаю. Ahora conozco lo que Dios ha imputado en mí. Теперь я знаю то, что Бог вменил мне. Esto es obra de Dios. Это уже Божье работотворение. Vale. Хорошо. También es obra de Dios Также Божьим творением является то, que Él imputó что Он вменил pecado грех.
a Cristo Jesús. Иисусу Христу. Este es el mensaje, Это и есть весть. para que nosotros seamos hechos justicia. Чтобы мы в нем соделались праведностью. Vale, Хорошо. en vuestras Biblias, ¿qué pone? Ofrenda por el pecado. В вашей Библии что написано? Жертвой за грех. Да. ¿En todas? Во всех? En alguna Biblia pone lo hizo pecado. Или в какой-то Библии написано, что он его сделал грехом? En tu Biblia pone que lo hizo pecado. В твоей Библии написано, что он сделал Vale. его грехом. Vosotros tenéis una traducción de la Septuaginta. Да, хорошо. Ваш перевод, он взят с Септуагинты. Y la Septuaginta lo que está haciendo es explicando un poquitín mejor, ¿sí? А Септуагинта, перевод 70, он объясняет еще получше, так Porque скажем. pone esta palabra, lo hizo ofrenda por el pecado. Да, этот перевод, он просто дообъясняет, и поэтому и написано, для нас сделал жертвой за грех. Vale, pero en la realidad es lo que Dios hizo con Cristo. Ну и на самом деле это то, что Бог и сделал с Христом. Lo hizo ofrenda por el pecado. Он и сделал его этой жертвой, он предложил его в жертву за грех. Si tú lees algunas versiones diferentes de la Biblia, Если ты, например, прочтешь другие переводы Библии, другие версии marcan Библии, mucho esto. то там очень четко это видно, очень множество раз Al que видно, no conoció pecado, por nosotros lo hizo ofrenda del pecado. что не знавшего греха за нас, для нас сделал его жертвой за грех. ¿Sí? Да? Vale, esto tiene una explicación. Хорошо, это несет тоже, имеет свое объяснение. La palabra conocer Вот это вот слово познавать или знать, tiene dos palabras. вот это вот слово, оно в себе имеет два слова. Ginosco Гиноско, y гиноско oida. и оида. Son dos palabras. La palabra conocer en el texto bíblico son dos palabras. В библейском, Ginosco y oida. в библейском контексте слово познание или знать, оно состоит из двух слов. Это гиноско и оида. Ginosco Гиноско, es conocer por experiencia. гиноско – это знать, основываясь на опыте. ¿Sí? Да? Entonces, Cristo nunca conoció ginosco. Тогда получается, что Христос никогда не знал по смысловому значению гиноско, Porque Él nunca pecó. потому что Он никогда не согрешал. Eso dice Hebreos, Об этом пишет автор Евреев. capítulo 4, versículo 15. 4 глава, 15 стих. Porque nosotros tenemos un sumo sacerdote que puede compadecerse de nuestras debilidades. Ибо мы имеем такого первосвященника, который может сострадать нам в наших немощах. Uno que fue tentado en todo. Ибо Он был искушен во всем. Repite conmigo. Повтори за мной. Él Он fue был tentado искушен во en всем. todo. Pero sin pecado. Но без греха. ¿Sí? Да? Hebreos 4:15. Евреям 4:15. Sin pecado. Без греха. Escucha. Слушай, Sin без pecado. греха. ¿Qué está diciendo ese versículo? Что говорит, подразумевает под собой этот стих? Que tenemos un sumo sacerdote que no tiene pecado. Да, что у нас такой первосвященник, который безгрешный. ¿Sí? Да. Es lo que está diciendo Hebreos. В Евреях именно об этом и говорится. Tenemos un sacerdote que no tiene pecado. Что наш священник безгрешен, у него нет греха. Entonces, él no conoció ginosco por experiencia. Тогда он его не знал на опыте, он не гиноску к нему применяется. ¿Sí? Да? Él oida. К нему применяется оида. Él conoció teóricamente. Он в теории знал это. Lo que es pecado. Да? Что есть грех. Он в теории знает, что есть грех. Él no lo experimentó. Он его не испытывал. Él lo conoció. Он Oída. его знает или знал. Оида. Смысл слова оида. En Juan 6, Иоанн 6 глава. ¿sí? Da. Dice que algunos discípulos de él
написано, что algunos que habían creído en él. некоторые из его учеников, некоторые уверовавшие в него, ¿Sí? да, Le estaban acusando. они его обвиняли. Jesús les desafió y les dijo, А Иисус возразил им в лицо и сказал: ¿quién de vosotros me redarguye de pecado? «Кто из вас обличит меня в грехе?» Esto él lo preguntó. Он это и задал такой вопрос. ¿Quién me imputa a mí pecado? Кто обвинит, кто вменит мне грех? ¿Sí? Да? Ellos no contestaron nada. Они ничего не ответили, Porque Cristo потому что Христос, era el impecable Он был безгрешен, Salvador. Спаситель. Él era el impecable Dios. Он был безгрешный Бог. Amén. Аминь. Entonces, él no tenía pecado. Тогда Он не имел греха. Él era ofrenda por el pecado. Он был жертвой за грех. Ahora, Теперь, esto de ofrenda por el pecado, вот эта вот жертва за грех, no lo podemos hacer algo impersonal. мы не можем это сделать чем-то, что не является личным. ¿Sí? A Да. Cristo le fue imputado el pecado de todos nosotros. Христу был вменен грех всех нас. Eso no quiere decir Но это не значит, que su naturaleza что его природа se corrompió. подверглась тлению, была заражена этим. Mira, Cristo en la cruz, llevando nuestro pecado, И смотри, Христос на кресте, взяв на себя aún наши грехи, así Él era el Cordero de Dios sin mancha. даже будучи в этом положении, Он оставался тем же агнцем непорочным. ¿Entiende esto? Пойми это, Cristo что en la Христос cruz, на кресте, siendo la ofrenda por nuestro pecado, будучи на кресте, предложенным в жертву за наши грехи, Él colgado en la cruz seguía siendo el Cordero de Dios sin mancha. Он, вися на этом кресте, продолжал оставаться непорочным Божьим агнцем. Ahora, habiendo dicho esto, После всего сказанного, esta es una pregunta que me hicieron a mí el otro día en medio de una conversación. недавно среди разговора мне задали следующий вопрос En una videoconferencia. на одной из видеоконференций. La pregunta fue esta. И вопрос звучал следующим образом. ¿Jesucristo Иисус Христос podía haber pecado? мог согрешить? Es una buena pregunta. Хороший вопрос. No se contesta porque no se sabe. Да? Ответа не дается на него, потому что не знаем. ¿Jesucristo podía haber pecado? Иисус Христос мог согрешить. Los teólogos lo denominan de esta manera. И вот вы знаете, богословы, они это определяют следующим образом. Algunos dicen esta frase. Кто-то говорит следующую фразу. ¿Podía Cristo pecar? Христос мог согрешить. Podía no pecar. Мог не грешить. No podía pecar. Не мог грешить. Aquí los teólogos tienen estas tres frases para tratar de explicar esto. Среди богословов, у богословов именно вот эти вот три фразы, да, двигаются для того, чтобы объяснить все Cristo это. podía y no podía, Что Христос и мог, и не мог, y no podía pecar. и не мог он согрешить. Yo lo que entiendo, según las Escrituras, es que Él no podía pecar. Я, отталкиваясь от понимания Писания, могу сказать следующее. Он не мог согрешить. Él no podía pecar. Он не мог согрешить. No es que podía o no pecar. Да? Дело не в том, что мог или не мог. Él Он no не podía мог pecar. согрешать.
absolutamente Él no podía pecar. Абсолютно он не мог согрешать. La palabra pecado en la Biblia Слово грех в Библии, es amartía. да, оно по-гречески звучит Y амартия. el verbo de pecar es amartano. И глагол от этого слова амартано. Los teólogos dicen que Cristo fue el amartetios nuestro. Теологи, богословы говорят, что Христос, Он стал за нас амартетион. Amartetios. Амартетиос. ¿Sí? Да? Él por nosotros fue amartetios. Он за нас стал амартетиос. Por nosotros fue amartía. Да? ¿Sí? Que es, fue pecado por То nosotros. есть Он за нас стал этим амартия. То есть, другими словами, для нас, за нас Он стал грехом. La palabra, la partícula a, Вот эта вот приставка «а», частица «а», eso tiene un significado de no y sin. да? Вот эта вот частица «а», приставка «а», оно переводится как «нет» и «без». ¿Sí? Entonces, cuando dicen que Él era nuestra amartetios, Тогда, когда говорится о том, что Он был нашим амартетиос, lo que está diciendo es que Él era sin amartetio. то есть, другими словами, хочет сказать, что Он был без мартетиос. ¿Sí? Да? А Вот es это sin. приставка, она Мартетио означает без. Мартетиос Es pecado. это грех. Cuando dice que es amartetio, Когда говорится, что Он амартетиос es за нас стал, sin pecado. то есть Он стал безгрешным. Él era el impecable Он Dios. был безгрешным Богом. Amén. Аминь. Ahora, aquí entra una pregunta interesante. Теперь, интересный вопрос здесь выходит на первый план. ¿Cristo fue tentado? Христос был искушаем? Да. ¿Y quién le llevó a la tentación? Кто ввел его в искушение? ¿Quién? Кто? ¿Quién? Кто? Дух Святой. El Espíritu le llevó al desierto. Дух Святой отвел его в пустыню. ¿Cuál fue el propósito? С какой целью? De que el Espíritu llevara a Cristo al С desierto. какой целью Дух Святой повел Христа в пустыню? Lo que entendemos es que la Trinidad То, что мы можем понять из этого, что триединство llevó a Cristo al desierto. повело Христа в пустыню. Fue una iniciativa del Padre. Это была инициатива Отца. ¿Por qué el Padre llevó a Cristo por medio del Espíritu al desierto? Зачем Отец Духом Святым отвел Христа, повел Христа в пустыню? ¿Para qué le llevó? Для чего Он его туда повел? Para ser tentado. Для того, чтобы тот был искушаем. ¿Tú sabes lo que significa la palabra tentar? Знаешь, что значит слово «искушать»? Poner a prueba. Да? Испытывать. Poner a prueba. Испытывать. Entonces, el contexto de Mateo 4 o de Lucas 4 Хорошо, тогда сам контекст 4 главы Матфея или 4 главы Луки es que Dios Padre, por medio del Espíritu Santo, llevó a la segunda persona de la Trinidad al desierto para ponerle a prueba. получается, что Бог Отец личностью Святого Духа, вторую личность триединого Бога, повел в пустыню для того, чтобы испытать его, подвергнуть его испытанию. ¿Sí? Да? ¿Qué es lo que había que ver en la prueba? Что должно было стать очевидным в испытании? ¿Tú piensas que Dios Padre, por medio del Espíritu, llevó a Cristo al desierto para tener pleno conocimiento el Padre de si podía pecar o no podía pecar? Думаешь ли ты, что Отец через Святого Духа повел Христа в пустыню для искушения, для того, чтобы самому Отцу на 100% убедиться в том, мог бы Христос согрешить или нет? Нет. No. Нет. Aquí el fundamento de la tentación no era para ver si él caía o no caía. Здесь основанием в этом испытании не было то, чтобы посмотреть и понять, он упадет или не упадет. Нет. El tema de llevarle al desierto era para que tú vieras Смысл того, что он был отведен в пустыню,
Он лежит в том, чтобы ты увидел, para que yo для vea, того, чтобы я увидел, para que la humanidad vea для того, чтобы все человечество увидело, que Él что Он es el sumo sacerdote верховный que первосвященник, fue tentado en todo, который был искушаем во всем, pero но sin pecado. без греха. El Padre lo llevó, Отец его повел, no dudando. не сомневаясь. El Padre le llevó para que Él se constituyera, ¿sí? Hombre. Да? Отец его повел для того, чтобы он был там установлен как человек Sin pecado. без греха. Fue tentado en todo como nosotros, Он, подобно нам, был искушаем во всем, pero no sin pecado. без греха. El Padre no le llevó al desierto para tener certeza el Padre si vencería o no vencería. Отец не повел Христа в пустыню для того, чтобы сам Отец убедился на практике, что Христос может согрешить или нет. Amén. Аминь. Yo creo con todo mi corazón Всем своим сердцем я верю, que Dios что Бог no podía pecar. не мог грешить. Él no podía pecar. Он не мог согрешить. Piensa por un momento. Теперь задумайся на минутку. Si Dios podía haber pecado, Если бы Бог мог согрешить, entonces sí que tendríamos un gran problema. вот тогда бы у нас действительно возникла бы огромная проблема. Да. Ahora tenemos un problemita. Сейчас у нас небольшая проблема. Es que no podemos entender, Дело в том, Este что contexto. мы не можем понять, как следует этот no контекст. podemos explicar este contexto, Мы не можем объяснить, как следует этот контекст. pero tenemos la certeza de que Dios no podía. Но мы убеждены, что Бог не мог согрешать. Bueno, aquí tenemos un misterio hipostático, le llaman los teólogos. Esto es un misterio que se llama así, hipostático. Вы знаете, и здесь вот перед нами богословы называют это термином, что это ипостасная тайна. Sí. Тайна ипостаси. Y término hipostático lo que quiere decir es que Cristo era uno solo, que tenía dos naturalezas. И вот эта вот теория или этот термин, он подразумевает под собой то, что Христос в одном себе имел две природы. Y una de ellas era naturaleza divina, Одной из которых была божественная природа, que le protegía de todo. которая его хранила во всем. Ahora, Теперь, si solo pensamos, если мы только считаем, que eso es lo que pensamos todos los que estamos aquí, а это именно то, как мы считаем все, кто здесь находится, ¿sí? да, Que Él solo era naturaleza divina. что он только лишь имел божественную природу, Entonces le quitamos poder a la obra salvadora de la cruz. то тем самым мы отнимаем силу в этом искупительном творении, совершенном на кресте. ¿Cuántas veces tú dices Сколько раз ты говоришь o escuchas? или слышишь, Él era Dios. он был Богом. ¿Y para qué lo dices? А для чего ты это говоришь? Para mostrarme a mí Чтобы показать мне o mostrar a otro или другому, que Él todo lo podía что он все мог, y tú no puedes nada. а ты ничего не можешь. ¿Sí? ¿Da? Él hacía, Él era Dios. Да? Он так сделал, но он же был Él no Богом. pecó, Él era Dios. Он не согрешал, но он же был Богом. ¿Sí? ¿Da? Entonces, esta frase la sacamos nosotros para decir, ¿sí? Que yo no puedo hacerlo, que Él sí, pero yo no. Тогда этой фразой мы аргументируем, чтобы оправдать самих себя, что он был Богом и он мог, а я не могу. Ahora, si nosotros nos centramos solo en la naturaleza divina, Если мы только сконцентрируемся на божественной природе Его, entonces aquí podemos pensar que lo que Cristo hizo
en la cruz y en la tentación y en su caminar, para Él fue fácil. то тогда мы тем самым придем к такому заключению, что то, что Христос сделал и на протяжении своей жизни, и на кресте, и в своей смерти, в искушении, для Него все это все равно было легким испытанием. ¿Sí? Да? ¿Por qué? Почему? Porque Él era Dios. Потому что Он был Богом. ¿Sí? Да? Entonces es irreal. Тогда это все нереальным становится. ¿Sí? Да? Mira lo que dice Hebreos. Но давай посмотрим, что написано в Евреях. Capítulo 2, versículo 18. 2 глава, 18 стих. ¿Qué dice ahí? Что здесь написано? Él mismo. Ибо как сам Он, ¿Cómo dice tu Biblia? сам Он ¿Qué dice? претерпел. Preterpiel. Bueno, en mi Biblia dice que Él padeció. Претерпел, sí. ¿Sí? ¿Qué quiere decir eso? Что значит слово претерпел? Выстрадал, прошел, пронес. No, не только испытал. Не только испытал, Es que Él sufrió. Он страдал. Él sufrió. Он страдал. Entonces, Él sufrió Тогда siendo ofrenda por el pecado. Он страдал, будучи в положении жертвы за грех. Porque si tú piensas, Él no podía pecar. Потому что если ты только думаешь односторонне, что Он Y не él мог согрешить, estuvo en la tentación, pero Él no podía pecar. но он хотя бы и был в искушении, но не мог грешить, Y Él era naturaleza divina. и он был, потому что у него была божественная Y no природа, podía pecar. и поэтому он не мог грешить. Entonces para Él fue Тогда для него все было fácil. легким. ¿Sí? ¿Da? Este es el pensamiento que podemos llegar a tener. Да? Вот к какому заключению мы можем прийти в итоге. Que para Él fue Что fácil. для него все было легко. Cuando tú tienes un pensamiento de que para Cristo fue fácil, И когда твое заключение основывается на том, что Христу было все легко, entonces tú estás en este pensamiento de 2 de Corintios. тогда ты находишься вот именно вот в этих мыслях, которые написаны во втором послании к Коринфянам. Dice que tú le conoces según la carne. Получается, что ты пока еще знаешь его по плоти. No le conoces real. Ты не знаешь его по-настоящему, Porque Él dice que sufrió. потому что о нем написано, что он страдал. ¿Sí? Да? Entonces, Él sufrió. Тогда он страдал. Entonces, nosotros también tenemos que ensalzar en Cristo la humanidad de Cristo. Тогда тоже мы и обязаны во Христе превозносить должным образом его человеческую природу. ¿Sí? Да. Porque si tú no ensalzas la humanidad de Cristo, Потому что если ты не выставляешь его человеческую природу, entonces Él era Dios, тогда он был Богом, todo fue fácil, все было легко, Él no podía pecar он не мог согрешить. y todo resulta que es una obra de teatro. И в результате это всего лишь театральная постановка. ¿Sí? Да? Pero dice Hebreos que Él sufrió. Но в евреям написано, он страдал. Él sufrió. Он страдал. Y cuando tú lees el contexto bíblico, dice que en el sufrimiento le chorreaban gotas de И sangre. когда ты читаешь весь контекст Библии о том, как он страдал, написано, что его пот был кровью. Amén. Аминь. No fue fácil. Это не было легко. Él sufrió. Он страдал. Y por eso Él puede ser, Поэтому он и может быть. ¿sí? Да? Un sumo sacerdote Верховным первосвященником, que se compadece de nosotros который нам сострадает y ruega al Padre и умоляет Отца por nosotros, за нас. porque Él sabe. Потому что он знает. Él sabe. Он знает. Amén. Аминь. Mira, nosotros tenemos que diferenciar en la Biblia И вы знаете, мы должны провести различие в Библии. la palabra persona de la palabra naturaleza. Мы должны провести различие, некую черту между словом «личность» в Библии и
природа. Мгм. Persona Личность y naturaleza. и природа. Toda persona tiene una naturaleza. Каждой личности присуща природа, имеет свою природу. Да. ¿Sí? Да? Toda persona tiene una naturaleza. Каждая личность имеет свою природу. ¿Sí? Ahora Cristo, Теперь Христос, el Hijo de Dios, Сын Бога, Él tiene una naturaleza divina. у Него божественная природа. ¿Sí? Да? Él tiene una naturaleza У divina. Него божественная природа. Él es una persona divina. Он божественная личность. Ahora, cuando Él se encarna, se hace hombre, Теперь, когда Он воплощается, становится человеком, Él recibe una naturaleza humana. Он приобретает человеческую природу. ¿Sí? Да? Y esta naturaleza humana И вот эта вот человеческая природа le ayuda a comportarse, a manifestarse, a actuar como Él si fuera un humano, como humano que es. И эта человеческая природа, она помогает ему двигаться, проявляться, показывать себя с человеческой стороны, человеком, которым он также является. Cristo no es dos personas. Христос – это не две личности. Cristo es una persona Христос – это одна личность con dos с naturalezas. двумя природами, Una naturaleza divina одна из которых – божественная природа, y una naturaleza humana. другая – это человеческая природа. Él ha incorporado una naturaleza humana. Да? Он воплотился в эту человеческую природу. Pero Él siempre fue una naturaleza divina. Но он всегда был божественной природой. Amén. Аминь. Ahora te voy a poner ejemplo a ti. Теперь я тебе приведу пример. Y me incluyo yo. И я туда включу и себя, и тебя, и себя. Tú eres de una naturaleza У тебя какая природа? Человеческая. humana. Человеческая. Humana. Человеческая. ¿Sí? Да? Y tú siempre fuiste una naturaleza И ты всегда имел какую природу? humana. Человеческую. Siempre. Всегда. Ahora, el Теперь. día В тот самый день, que resucitaste con Cristo, когда ты совоскрес с Христом, a ti te vino una naturaleza ты приобрел какую природу? divina. Божественную. ¿Sí? ¿Da? Pero tu naturaleza de siempre, ¿cuál fue? Но твоя извечная природа какая была? Humana. Человеческая. La naturaleza que Él tuvo de siempre, ¿cuál fue? А природа, которую ты не всегда имел, какая? Divina. Божественная. ¿Sí? Да? O tú no tienes dos naturalezas. Или у тебя нет двух природ? Tú tienes una naturaleza humana У тебя и человеческая природа, y si has nacido de nuevo tienes una naturaleza и divina. если ты рожден свыше, у тебя есть и божественная природа. Ahora, Теперь. la naturaleza humana de Cristo Человеческая природа Христа no debilitó su naturaleza divina. не ослабила его божественной природы. Y la naturaleza divina de Cristo no le hizo a Él ser un Superman en la tierra. И божественная природа Христа не сделала из него самого суперчеловека, супермена на земле. ¿Entiendes? Понимаешь? Entonces, la naturaleza humana no disminuyó la naturaleza divina. Тогда получается, человеческая природа, она не сделала меньшей божественную природу. Y la naturaleza divina que Él tuvo no le hizo ser Superman en su naturaleza humana. И вот эта вот божественная природа, она из него не сделала супермена в его человеческой природе. Él era completamente humano. Он целиком и полностью был человечен. Dice que estuvo 40 días sin comer
Написано, что он 40 дней провел, не ел, y и sintió. что почувствовал в конце концов? Голод. Tú cuando estás medio día sin comer, Ты полдня, если не кушаешь, ¿qué sientes? что чувствуешь? Голод. Entonces él era humano, Когда он был él человечен, era completamente humano он целиком и полностью был человечен. y él era И он был completamente divino. целиком и полностью божественным. Аминь. Amén. Parece que yo estoy explicando cosas muy sencillas. Похоже на первый взгляд, что я объясняю простые вещи. Tú sabes que hasta el año 500 después de Cristo Знаешь ли ты, что до 500 года нашей эры, no se tomó esta determinación? до 500 года не было еще, так и не установили вот этого определения. ¿Sí? Да? Esto se difundió o se estableció en el concilio de Calcedonia. Вот эти вот термины, вот это положение, оно было принято, это определение было принято на совете, на соборе, который был в Кальцедонии. Calcedonia no es solo una tienda de calcetines. И Кальцедония это не только бутик носков. No. Нет. Calcedonia es una ciudad que antiguamente Халкидония, у нас, простите, Халкидония. Sí, es una ciudad que antiguamente pertenecía a Grecia y hoy pertenece a Turquía. Да? Халкидон это был город, который раньше, в прошлые года принадлежал Греции, сейчас он принадлежит Турции. Y ahí hubo un concilio. И там был Халкидонский собор. ¿Y qué tenían que decidir en el concilio? Что должны были там принять на этом соборе? Ahí se estudiaba el tema del monofisismo. Там, на этом соборе, там рассматривался вопрос монофизитов, то есть одной природы. Mono. Моно. Uno Одно. y physis, И фисис. naturaleza. Природа. Eso es lo que Монофизит. se entendía hasta el año 500 antes de Cristo. До 500 года после Христа пока только считали вот в таком направлении. Monofisismo. Монофизитство. ¿Sí? Mono, uno, Моно это один. físico o físico, Да? uno. Физитство это одна природа. Монофизитство. Entonces se entendía que Cristo solo era naturaleza divina. Тогда до этого момента воспринималось, что Христос имел только одну природу, которая была божественной. ¿Sí? Да? Antes solo había esta teología. До этого года было только такое богословие, только такая теология преобладала. Que Cristo Что solo Христос tenía una naturaleza y la naturaleza que tenía era divina. да, имел только одну природу, и эту природу, которую он имел, она была божественной. Y ahí llegaron a una conclusión. И на этом соборе пришли к следующему La заключению. conclusión era que las naturalezas no se mezclan. Да, там определили, что две природы, они не смешиваются. Que las dos naturalezas Что обе эти природы, no se fusionan. они не смешиваются друг с другом. Que las dos naturalezas no se suceden, no tapa una a la otra. И что вот эти две природы, они одну другую не замещают и не покрывают. ¿Sí? Да? Ahora, Теперь, esto es todo teología y historia. это все касается теологии и истории. Pero vamos a aplicar esto a ti. Но И аминь. давай вот это вот все применим к тебе и ко мне. Tú tienes dos naturalezas. У тебя две природы. ¿Sí? Да? Tú siempre tuviste una. У тебя всегда была одна. Desde que naciste, desde que fuiste, tuviste una С naturaleza. самого твоего рождения, с самого твоего появления на этот свет у тебя была только одна природа. ¿Cuál es? Какая? Человеческая. ¿Sí? Да? No hay ninguna duda. В этом нет никаких сомнений. Cuando te naciste de nuevo, Когда ты был рожден свыше, vino a ti ты приобрел otra naturaleza. другую природу. Yo te pregunto, У меня вопрос. esta naturaleza Вот эта вот природа, que recibiste которую ты приобрел, cuando naciste de nuevo, когда был рожден свыше, ¿ha absorbido a esta naturaleza? она разве полностью поглотила вот эту вот природу? ¿Y ahora te has quedado solo con una naturaleza divina? И теперь у тебя только лишь божественная природа? No. Нет. Vale. Хорошо. Igual solo tienes esta naturaleza Да, возможно, у тебя только есть эта природа, y esta no existe. а этой пока не существует. Si has nacido de nuevo, Но если ты родился свыше, esta naturaleza то вот эта вот природа, divina она божественная, también existe. она тоже существует. Аминь. Amén.
¿A ti qué te sale antes? ¿Lo natural o lo espiritual? У тебя первое, что наружу выскакивает? Человеческое или духовное? ¿Por qué? Почему? Porque eres humano Потому что ты y человек. tienes una naturaleza humana. И у тебя есть эта человеческая природа. ¿Y en qué se ve en ti? И что видно в тебе? В чем она видна в тебе? En muchos se les ve el espíritu, Да, во многих виден дух. ¿sí? Да? En algunos solo se ve naturaleza. Да? А в некоторых видна только одна лишь природа. En muchos solo se ve una Да? naturaleza. Во многих видна только одна Aunque tienen природа. la segunda, Хотя бы у них есть и другая, pero es muy débil, но она очень слаба, немощна. ¿sí? Да? No es suficientemente creída. Она No es suficientemente creída. не настолько на нее, ей доверяют этой природе. No tiene suficientemente poder, Нету у этой природы достаточно силы. aunque es divina, Хотя бы она божественна. aunque es dada por Dios, Хотя бы она дана aunque Богом. es dada del cielo, Хотя бы она пришла с неба. aunque es la obra de Dios en ti, Хотя бы это то самое творение Бога в тебе. ¿sí? Да? Pero siempre está tu yo, Но всегда выскакивает твое «я». ¿sí? Да? Entonces, ahí lo que se llegó a la conclusión fue de esto, de tertimium. Тогда вот на том соборе пришли к следующему заключению, которое выражается Sí, термином tertium. Терtium. ¿Y tertium qué quiere decir? И терtium что значит? Tertium es una tercera cosa. Тогда терtium это значит третья вещь. Eso es lo que Третье quiere decir положение. tertium. Вот что значит терtium. Sí, no es ni natural solo, ni divino solo. Получается, что терtium это значит, что теперь не только человеческое и не только божественное. Es tertium. Это третье Es положение. una tercera posición Это третье положение, терtium, donde hay divinidad в котором есть и y божественность, donde hay humanidad. и есть человечность. ¿Sí? Да? Y de ahí, a veces, sale divinidad. И вот в таком уже положении вещей иногда на первый план, наружу, выходит божественность, Y inagda а иногда sale humanidad. выходит человечность. Él sintió hambre. Он почувствовал голод. ¿Eso qué es? Это что значит? Humanidad. Это значит человечность. Amén. Аминь. Él sintió hambre. Он почувствовал голод. ¿Sí? ¿Da? Él no era divino que podía haber estado sin comer hasta que no se hizo humano. Él no comió. Да? Он не был просто-напросто божественен, и тогда он не мог ощущать голода. Он этого не ощущал, пока не стал человеком. Но как только стал есть. Él sintió И hambre. он ощутил голод. Él sintió hambre. Он ощутил голод. Tú sabes que no existe esta frase. Cristo era Dios hombre. Знаешь ли ты, что не существует подобной фразы, что Христос был Бога-человек? Cristo era Dios 100% Христос был 100% Бог y hombre 100%. и 100% человек. Él era perfecto en divinidad Он был совершенен в божественности. y Él era perfecto en humanidad. И Он в человечности тоже был совершенным. Él era consustancial al Padre en su divinidad. Он был единосущен Отцу в божественности. Y Él era consustancial con nosotros en nuestra humanidad. И в нашей человечности Он тоже нам единосущен. Él era Dios Он был Богом, y Él era и Он hombre. был человеком. Él era consustancial con el Padre en divinidad. 100% era Dios. Он был единосущен Отцу в своей божественной природе. 100% Бог. Y Él era consustancial con nosotros en nuestra humanidad. Y Él era 100% hombre. И Он был единосущен нам в нашей человеческой природе, потому что Он был 100% человек. ¿Ven? Entonces, Él no podía pecar. Поэтому Он не мог согрешить. Pero Él sufrió en la tentación. Но в искушении Он страдал.
Yo sé que estamos en un terreno suficientemente santo, Я знаю, что сейчас мы вошли на такое поле, которое довольно-таки святое. ¿sí? Да? Y que no sabremos toda esta realidad hasta que lleguemos un día a su И что presencia. на самом деле мы в полноте так и не познаем эту реальность, пока однажды не будем с ними. Pero soy embajador, Но я посланник. soy embajador, Я посланник. ¿sí? Да? Y tengo el mensaje de la reconciliación, И у меня есть эта весть о примирении. tengo la palabra de la reconciliación, У меня есть слово о примирении. tengo la tarea de reconciliar. Мне поручено примирять. Y no puedo decir a todo, no sé, Я не могу, и тем самым я не могу сказать на все, что я не знаю. solo puedo hacer las cosas bien que he repetido 3 millones de veces en mi vida. Да, что только хорошо у меня получается то, что я в своей жизни 3 миллиона раз подряд сделал. Lo que me viene por primera vez ahora de repente, no sé qué hacer, А что мне придет вот сейчас, вдруг, внезапно, я не знаю, как поступить. no sé cómo actuar. Я не знаю, как действовать. Esto es un problema. ¿no? Это, братья, это тогда проблема. ¿Ven? Аминь. Esto es un problema Это уже проблема, que tiene que ver con una administración del Espíritu en nosotros. которая связана уже вот с этим вот с этой вот администрацией Святого Духа внутри нас. Porque la administración y los recursos que da el Espíritu Santo a una persona es palabra de sabiduría. Потому что управление и ресурсы, которыми наделяет Святой Дух человека, это вытекает, например, в слово мудрости, Palabra de conocimiento, слово знания, palabra de profecía. слово пророчества. ¿Sí? ¿Da? Entonces, tenemos que entender muy bien Тогда мы должны понять, как следует el mensaje. весть, саму весть. ¿Sí? ¿Da? No podemos decir, no entendemos. Мы не можем, сказать, мы не понимаем. Entonces, habiendo llegado a este punto, Тогда вот подойдя к этому пункту, к этой точке, Cristo Христос sintió hambre. почувствовал голод, ощутил голод. Lo mismo pasó en la cruz. И то же самое произошло на кресте. Él que le dijo a su padre antes de ir a la cruz, Что он сказал своему отцу, прежде чем он пойдет на крест? Padre, Он сказал: Отец, si es posible, если это возможно, pasa de mí esta copa. пусть минует меня эта чаша. ¿Qué estaba pidiendo Jesús? О чем просил Иисус? Yo veo aquí una naturaleza humana. Я вижу в этом человеческую природу. Padre, Отец, es duro, это жестко. es difícil, Padre. Отец, это трудно. Yo puedo ver a Jesús conmovido, Я могу увидеть Иисуса, как он взволнован. ¿sí? Да? Le puedo ver preocupado. Я могу видеть его, как он беспокоится. Le puedo ver como humanamente rogando por no pasar por lo que tenía que pasar. Я могу его увидеть в этой человечности, когда он умоляет и просит, чтобы его миновало то, через что ему предстоит пройти. Esto es lo que tú y yo hacemos, ¿sí? Cuando estamos en dificultad. Потому что именно это ты и я мы делаем, когда мы проходим через трудные этапы. Padre, Отец, coge el control. возьми контроль над всем. Padre, ayúdame. Отец, помоги мне. ¿Qué va a ser de mí con esta enfermedad? Что будет со мной вот из-за этой болезни? Eso es humanidad. Это человечность. Divinidad es Божественность это. que se haga Да будет en mí во мне tu voluntad. твоя воля. Eso es divinidad. Это божественность. Humanidad Человечность, es que pase de mí. да, человечность это значит, что пусть минует меня. Divinidad Божественность es это que se haga tu voluntad. да будет воля твоя.
Él es nuestro hermano mayor. Он наш старший брат. Él está sentado a la diestra del Padre И Он сидит одесную Отца y nos representa. и представляет нас. Y eso es suficiente. И этого уже достаточно. Amén. Аминь. Que el Señor os bendiga. Пусть Господь вас благословит. Señor, te honramos en esta mañana, Dios. Господь, мы чтим Тебя сегодня. Honramos tu palabra, Señor, honramos tu presencia, honramos tu persona, honramos la vida que hemos recibido en el Espíritu, Señor. Чтим Твою личность, Твое Слово и ту жизнь, которую мы получили от Тебя, Господь. Señor, somos humanos, pero somos divinos también, Dios. Господь, мы человечны, но и тоже мы божественны. Señor, tú eres divino, pero eres 100% humano. Господь, Ты божественен, но и Ты 100% человек. Y por eso puedes representarnos, por eso tú puedes orar al Padre por nosotros. Поэтому Ты и можешь быть нашим представителем перед Отцом и молиться за нас, Отцу. Porque tú fuiste tentado en todo como nosotros, sin pecar, tú venciste, Señor. Потому что Ты был искушаем во всем, подобно нам, но Ты без греха. Señor, pedimos que nos animen, nos orientes, nos hablen, nos guíen, nos llenen, Señor, y que le pidas al Padre, Señor, por nosotros, Dios. Господь, просим Тебя, чтобы Ты нас вдохновил, ободрил, направил, руководил нами и просил за нас, умолял Отца за нас. Gracias, Jesús, por tu obra. Иисус, спасибо Тебе за Твое творение. Gracias, Dios, Спасибо Тебе, Бог. por mandar a Cristo, gracias. Бог, спасибо за то, что Ты послал Христа. Espíritu Santo, gracias por venir a consolarnos. Дух Святой, спасибо за то, что Ты пришел и утешаешь нас. Espíritu Santo, gracias que tú moviste, guiaste, llevaste, consolaste también a Cristo Jesús. Дух Святой, спасибо за то, что Ты вел, руководил и утешал тоже Иисуса Христа. Gracias, Espíritu Santo, que tú glorificaste a Cristo también. Дух Святой, спасибо Тебе за то, что Ты прославил Христа. Dios, gracias por tu obra perfecta. Бог, спасибо Тебе за Твое совершенное творение. Gracias, Señor. Спасибо, Господь. Amén.